Киндеры должны быть с фиксиками. Приступай. Бери. Никит, что там есть? Что есть внутри? Никит, смотри на Владика. Никита, смотри на Владика. Смотри. Ух ты! Давай ты будешь распаковывать второе. Что ты сначала это хочешь? Дай ему поесть. Смотри, ням-нямка. Вкусно. Давай распаковывай вот это, а потом все вместе откроем. Давай? Угу. Ок. А то Никита сейчас разломает все яйца. Ну почисть же ж. И еще третье. Хромает. Вкусно, Никита? Угу. Угу. Ой. Кто там? Тигрик. Ух ты какой. Ну, а коллекцию, папа. Так, пожалуйста. Пожалуйста. Ух ты какой. Кто это у тебя там? Папуш. Папус? Такой огромный. Никит, кто это такие? Ты дись! Ты дись! Смотри. Нет, ты ж не разложил. А, не раз. Треть. Кто это? Пуля. Пуля. Все, закончили? Угу. А доедать будете? Да. Никит, хочешь еще шоколадки? На тебе целую. Половинку. Да. Я удел? А кто такие? Никит! Пуля! Что? Привет! Да. Привет, папус. Привет. Оу. Оу, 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 оу. Спать. Умный спать. Спать ложиться. Мешок. Игрик. Что? Что? Ай! Больно!
Уйди. Можно? А твое одеяло? Нельзя. Никит, шпуля. Ай! Да. Ай! И... Я тебя разбомблю.